Всем привет, меня зовут Илья, вы на канале проекта Trig. И сегодня мы научимся работать с нашим контроллером. А именно разберемся, как подключить контроллер к внешним устройствам и как создать, загрузить и выполнить программу из Trig Studio. Для начала следует ознакомиться с инструкцией по эксплуатации и памяткой, которые идут в каждом наборе. Ну а перед включением контроллера я бы советовал проверить заряд аккумулятора. Возьмите зарядное устройство, подключите аккумулятор и посмотрите число на экране. Вам нужно число, которое идет после слова All. Числа, которые идут после B1, B2 и B3, это количество заряда в отдельных банках. Если аккумулятор разряжен или приближается к отметке 11.0, например, там 11.4, тогда вам следует его подзарядить. Подсоедините блок питания к зарядному устройству, подключите аккумулятор в зарядное устройство и вставьте в розетку. Аккумулятор имеет максимальный заряд 12.6 вольта и минимальный 11.0. Когда аккумулятор будет полностью заряжен, зарядное устройство будет характерно пищать и на экране будет отображаться надпись Full. После проверки заряда аккумулятора следующее, что вам нужно сделать, это подключить контроллер к питанию, а именно подключить к аккумулятору или через блок питания в розетку. Подключить контроллер и аккумулятор неправильно у вас не получится, потому что контакты расположены перпендикулярно друг к другу. Если у вас нет аккумулятора, последовательно соедините провод питания с блоком питания и вставьте в розетку. После подключения контроллера к питанию его можно включать. Кратковременно нажмите кнопку питания на контроллере и дождитесь загрузки операционной системы. Чтобы выключить контроллер, вам нужно удерживать кнопку питания до выключения. Меню на дисплее окрасится в красный цвет, предупреждая, что контроллер сейчас будет выключен. Второй способ – это разъединить провода питания контроллера и аккумулятора. Для перезагрузки контроллера необходимо нажать на Reset. Эта кнопка находится около динамика, ее можно достать тонкой проволокой или самым маленьким шестигранником из набора. Обратите внимание, что пользоваться кнопкой Reset лучше только в экстренном случае и только после разговора со службой поддержки support.trigset.com. Отлично, аккумулятор заряжен, контроллер включен, давайте теперь подключим его к компьютеру. Для этого воспользуемся режимом точки доступа. Текстовое описание всех процессов подключения вы можете найти в нашем справочном центре на нашем сайте в разделе «Поддержка». Все ссылки я оставлю в описании. В режиме точки доступа контроллер раздает Wi-Fi, как любой домашний роутер, только без доступа в интернет. В режим точки доступа контроллер автоматически переходит после включения и, соответственно, раздает Wi-Fi. Далее вам нужно просто подключить компьютер к этой сети, как к обычному Wi-Fi. А информацию для подключения, то есть логин и пароль, вы можете найти в разделе «Сеть Wi-Fi. Точка доступа». Следующее, о чем хотелось бы поговорить, это выполнение программ на контроллере. Существует два варианта. Это запуск программы из Trig Studio и загрузка программы на контроллер. Разница в том, что если вы запустите программу из студии, то тогда она у вас и выполнится, и загрузится на контроллере одновременно. А если вы загрузите программу, тогда ее можно будет запустить непосредственно с контроллера. Это полезно в тех случаях, когда вам нужно загрузить программу, отойти на пару метров куда-то там на полигон, выставить робота как вам нужно и уже потом выполнить программу. Чтобы запустить программу, нажмите на панели управления кнопку «Загрузить и выполнить программу». А чтобы просто загрузить на контроллер, нажмите на кнопку с зеленой стрелкой «Загрузить программу». У меня на столе уже подключенный контроллер и компьютер со студией. Давайте выполним пару алгоритмов. Например, пусть контроллер выведет на экран «Привет, мир» в течение 3 секунд. Для решения этой задачи я уже заранее подготовил пример, поэтому давайте просто его откроем. Вот он, «Привет, мир». Открыть. Итак, что мы здесь видим? Наш алгоритм состоит из 4 блоков. Первый блок — это начало, второй — напечатать текст, третий — это блок таймер, и последний — это блок конец. Давайте же выполним его. Нажимаем на кнопку «Выполнить». Отлично, робот выполнил наш алгоритм ровно как мы и хотели. Давайте выполним еще какую-нибудь программу. Например, давайте попросим нашего робота сказать «Привет, я Trig». Обязательно по-английски. Давайте откроем этот пример. Кстати, он есть по умолчанию у каждого из вас. Он называется Say. Открыть. Как мы видим, у нас этот алгоритм состоит из 3 блоков. Начало, конец и между ними, соответственно, Hello, I'm Trig. Давайте же не будем затягивать и выполним программу. Отлично, роботизированный голос с нами поздоровался и представился. Ну и последняя задача на сегодня, так называемое настроение робота. Давайте я вам ее открою.
Суть задачи. Мы к роботу должны подключить инфракрасный датчик расстояния, и в зависимости от отдаленности он должен либо выводить грустный смайлик, либо выводить веселый смайлик на экран. Данную задачу я решил с помощью бесконечного цикла. От блока условия у нас исходят две ветки – истина и ложь. Прочитаем наше условие. Сенсор А1 больше 20. И если это условие истина, то есть сенсор А1 больше 20, например, 22, тогда у нас показывается на экране веселый смайлик. А если данное условие ложное, то есть сенсор А1, например, 18, тогда у нас на экран выводится грустный смайлик. Веселый или грустный смайлик выводится в течение 100 миллисекунд. И далее операция выполняется повторно. Также для решения данной задачи нам нужно подключить датчик расстояния. Для этого давайте перейдем в настройки сенсоров и на порт А1 выставим датчик расстояния ИК. Также и к реальному роботу на тот же порт А1 нам нужно подключить датчик расстояния. Для этого возьмите датчик и проводом вверх подключите в нужный порт. Готово. Давайте же выполним нашу программу. Как мы видим, у нас на экране уже веселый смайлик, значит он смотрит вдаль. Давайте уменьшим расстояние. Вот мы увеличили, вот уменьшили. В общем-то, наш алгоритм работает. Сейчас я уберу провод. Вблизи он грустный, вдали он веселый. Грустный, веселый, грустный, веселый. Отлично, все работает. Сегодня мы с вами разобрали такие базовые вещи, как подключение контроллера к устройствам и выполнение программы из Trick Studio и непосредственно с контроллера. И на этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, было интересно. Пока!